17:10, 16 января. Осталось вот коридор добить. Вот сюда вот еще чуть-чуть. И вот этот зал. Бригада в сборе. Третий день. Осталось в коридоре. Вот Павла сейчас убрать. Гармошку еще. В зале. Кого? Гармошку никого нет. Какая гармошка? Вот. О, баян. Че, может кто-то и Да, играет? конечно. А что, вон, выставишь на Авито в добрые руки. А еще вот эту ванну надо разбирать, Эдуард. Че, коридор нам не дался так легко, как те комнаты. Аж тут развернуться даже негде. Вообще выяснилось, что доски прям под дверь идут. В зале чуть-чуть покурежили и хватит. Вот опять резкость теряется. Вот. Зал не успели, уже шуметь нельзя.